Работать много или работать с умом? Экономить или транжирить? Действовать или ждать? Мы выбираем совместно. Каждую неделю в передаче «Альтернативы» на твоем канале. «Альтернативы» – широкий выбор идей для нормальной жизни. Все в нашей жизни меняется. Даже мыльные пузыри из маленьких превращаются в больших гигантов. Сегодня мы поговорим с вами об инновациях. И не только о тех новшествах, которые происходят в мыльных пузырях, но и о том, что происходит в различных сферах нашей жизни. Сегодня инновационный подход в бизнесе не дань моде, а жизненная необходимость, которая диктуется временем. Быть современным, конкурентоспособным, креативным – это составляющие успеха в предпринимательстве. Если говорить о сфере развлечения, то свой определенный новаторский путь выбрали предприниматели Андрей и Юлия. Молодая семья занялась организацией шоу много лет назад. Начиналось все еще лет 10 назад с того, что мою маму пригласили знакомые сделать праздник для ребенка. Потом еще один праздник, потом подключила меня как-то к этим развлечениям. Затем мы хотели уже больше радовать людей, начали заниматься чуть на коммерческой основе, добавили мыльных пузырей. А потом пришла к нам в команду Юлечка, мы добавили еще аквагрим и начали развивать наши образы костюмерные. Теперь у нас больше 20 образов мультипликационных героев, больше 4 шоу-программ. Мы стараемся разнообразить и предложить нашим клиентам несколько вариантов программ. Все зависит от возраста ребенка и от его предпочтений, от того, что, может быть, он уже видел. Потому что бывает такое, что дети отдыхают в одной и той же компании, и, например, даже шоу мыльных пузырей они уже видели, хотят что-то другое. Мы им предлагаем другой вариант. У нас программы разделены, скажем так, на блоки по возрасту. Для детей постарше у нас есть крио-шоу с жидким азотом, научное шоу. Для детей помладше у нас развлекательная программа, которая включает игры-танцы, конкурсы, развлечения, эстафеты. Ну и всеми любимая бумажная дискотека, конфетти, от которой не отказываются дети от 2, когда они уже уверенно стоят на ногах, и до 60. Взяв курс на инновации, ребята стали больше времени уделять обучению, познают химические секреты и вместе с тем разрабатывают новые подходы в шоу. Мы много времени в последнее время уделяем тому, что учимся. Конечно, в больших городах эта сфера ивент, называемой индустрии, она более развита тем, что большое количество людей и, соответственно, спрос там растет в геометрической прогрессии очень быстро. Конечно же, какие-то новые шоу, те, которые можно внедрить у нас в регионе, мы привозим, пользуясь опытом наших коллег. Не все возможно повторить у нас здесь, потому что некоторые шоу достаточно затратные, пока мы не можем себе их позволить. Но в будущем мы бы хотели развиваться и делать не менее зажигательные и масштабные праздники, чем делают, может быть, не в самой Москве там, и в Киеве, но в каких-то городах поменьше, но в больших странах, в развитых странах. Угодить требовательным клиентам непросто, а когда это современные дети, увлеченные гаджетами, их сложно чем-либо удивить. Поэтому приходится уделять внимание каждой детали в шоу, делать программу насыщеннее, интерактивнее. Тут даже реквизит имеет значение. Казалось бы, такой атрибут, как стол, не играет особой роли, но тут, оказывается, есть свои секреты. Подсветка, удобство. Современный стол для шоу мыльных пузырей – это тоже внедрение новшеств в праздничном бизнесе. Стол, так же как и парогенератор, так же как и это кольцо, так же как и ракетки, они очень реально капризны. И когда я детям говорила, что пузыри, они с характером, это не шутка, это правда. Пузырям пыль, они не выдуваются, сквозняк, они не выдуваются, кондиционер где-то работает, они опять же не хотят выдуваться. Со столом тоже надо приноровиться, не тот угол взмаха, шлейф у тебя лопает. Бывает, шлейф лопает снизу, бывает, шлейф лопает сверху. Поэтому это действительно мастерство, и когда ты видишь человека, который пузырит и улыбается, и у него уже это под музыку идет как танец, как какая-то игра,
игра, за этим стоят не просто часы, а месяцы тренировок. Сегодня семейный бизнес Юлии и Андрея под названием «Юла» востребован. Они работают как с частными лицами, так и с различными организациями и предприятиями. Теперь, благодаря тому, что они сами шагают в ногу со временем, у них есть опыт, которым они делятся. Но еще самые красивые пузыри, конечно, получаются руками. Чтобы они получились руками, нужно вот так вот прям намочить 2 руки. Пробуй. Ой-ой, какое оно все липкое. Зачем вы можете делать? Так. Мочим руки, чтобы у нас получалась хорошая консистенция и мыльные пузыри не лопали. Потом мы должны образовать пленочку вот таким вот движением пальцев, да. И можно выдувать. У меня с пленочкой проблемы, не получилось ее Все получилось, выдувать. Давай я тебе свой пузырь подаю. Организаторы шоу «Мыльных пузырей» участвуют в различных благотворительных акциях и городских мероприятиях. По их словам, хорошее настроение тех, для кого они работают, иногда заменяет основную идею бизнеса – извлекать прибыль. Иной раз эмоции, они гораздо дороже финансов. Без финансов, к сожалению, со стороны никак, потому что нужно обновлять костюмы, нужно обновлять реквизит. Но когда видишь улыбающиеся лица детей, понимаешь, что все не зря, и готов финансовую сторону уже, скажем так, на второй план отложить, пожертвуя всем ради того, чтобы добиться вот этой вот улыбки и счастья. Сегодня часто можно встретить людей, которые ушли в свой бизнес, независимо от их профессионального образования. Так Андрей, будучи металлургом, решился на собственное дело. А его супруга Юлия, дизайнер по профессии, стала его помощницей. Не собираясь останавливаться на достигнутом, молодые предприниматели находятся в постоянном творческом поиске. Занимаются саморазвитием, шьют костюмы, закупают новый современный реквизит и ищут различные источники финансирования для того, чтобы их бизнес был успешным. Успех собственного бизнеса зависит от многих вещей. Как правило, именно креативный подход может заинтересовать как партнеров, так и потребителей. Один из таких примеров инновационного подхода – магазин Косинзяна, открытый в Кишиневе. Его владелица Анжела Негру решила объединить товары местных производителей. Более 20 молдавских производителей, объединенных в рамках одного совместного бизнес-проекта, около 5 общих торговых площадок, включая за рубежом, и тысячи людей, которые благодарны авторам идеи за столь инновационный подход к делу. Речь идет о магазине, который вот уже 5-й год радует и автохтонных производителей, и покупателей своим разнообразным ассортиментом изделий мужского, женского и детского гардероба, а также аксессуаров, сувениров и даже посуды. Хотела что-то сделать для нашей страны, и видно были все ресурсы, они здесь все как на ладони. Есть великолепные производители, которые умеют все это сделать, золотые головы, которые вот это все выдумывают, красиво воплощают. И у нас есть возможность найти место, где это было представлено. Анжела Негру успешно руководит проектом, который заключается в единой торговой платформе, под эгидой которой выставлены товары около 20 молдавских производителей. Разнообразно, удобно, а главное с душой и по-новому. Однако есть и трудности, ведь придя на рынок с инновационной идеей, всегда приходится сначала очень усердно выстраивать себе тот путь, по которому планируешь пройти достойно и, конечно же, прибыльно. У нас есть своя специфика, своя потребительская корзина, покупательная способность. И довольно-таки сложно объяснить среднему покупателю, почему это стоит столько-то. Почему-то в нашем мировоззрении существует такое, что если это произведено в Молдове, значит, это должно быть за даром, либо за какие-то там копейки. Намного лучше ткани, наши лекала, потому что вы знаете, что у нас специфичные лекала, у нас специфичное строение тела. Не такая, как у турок, и не такая, как у европейцев. И когда нужно купить что-то из Турции, а потом это все переделывать, это одно. А когда сразу же приходишь, и это на тебя пошито, на нашего потребителя, это совсем другое. Нелегок процесс запуска подобного дела и с документационной точки зрения, так как приходится усердно лоббировать интересы своего предприятия. Ведь часто под новую на рынке идею еще не до конца выстроены определенные нормативно-правовые базы, но главное – сильная мотивация и четкое понимание каждых своих шагов.
для инновационных подходов, естественно, что нужна еще и юридическая, и налоговая база, которые, конечно же, бьются между собой. Это довольно-таки сложно. Нужно находить пути решения вот этих вопросов. В принципе, это очень хорошо, потому что без инноваций мы далеко не пойдем. Нужно поддерживать именно инновации, нужно, как говорят, драться, биться, идти вперед и не останавливаться на мелких таких вот извилинах. Это взаимовыгодное для всех вовлеченных в процесс сторон сотрудничества зародилось не только с целью оправдания амбициозного благодаря нестандартному подходу бизнес-плана, но и потому, что в этой схеме заложена душа и эмоциональная подоплека. Ведь таким образом создан кратчайший путь взаимодействия между покупателями и производителями. После того, как первые, приходя в магазин, между делом выражают свои пожелания, очень приятно удивлены, придя в следующий раз и найдя на манекене изделия своей мечты, осознав, что их голоса услышаны. Другим немаловажным плюсом является и возможность более тесного сотрудничества между самими производителями, которую предоставляет эта общая площадка. Стараемся сделать, чтобы все это было эффективно. Мы открываем, мы закрываем, мы находим новые площадки, находим новые сотрудничества, которые повышало нашу эффективность. В Молдавии делать честный бизнес довольно-таки сложно, но мотивация у нас очень большая. Мотивация – это остаться здесь, в Молдавии, работать. Работать дома, в своей стране, для своих сограждан. Пожалуй, это главное, что мотивирует людей воплощать свои смелые планы, не боясь быть первыми и добиваться успеха, несмотря ни на какие трудности. Инновационный подход, который был применен владелицей магазина Касинзяна, дал свои результативные плоды. Сегодня гостья центральной студии канала «Регионала» в Кишиневе, героиня сюжета Анжела Негру. Здравствуйте. Добрый день. Анжела, учитывая ваш 5-летний опыт в бизнесе, расскажите, пожалуйста, как вы понимаете инновационный подход в предпринимательстве? В любом деле, в любом бизнесе очень важно вовремя иметь возможность что-то новое сделать инновационное. Поэтому неважно, какой это сектор, это услуги, это продукция, всегда важны технологии, инновации. Только таким образом мы можем расти. Только в этих условиях есть возможность прогресса и хороших результатов. Хорошие деньги делаются только на чем-то новом, на что-то, что очень хорошо воспринято, как вода воспринимается сухой почвой. В любом бизнесе очень важно, чтобы была синергия между потребителем и самим бизнесменом, предпринимателем. И именно инновационные подходы помогают лучше решить вопросы и создать хорошие решения для любого спектра. Для меня инновации именно в подходе в бизнес помогли не только потребителям, но и крупным фирмам, которым именно вот этот подход в бизнесе, который я веду, помог развиваться и увидеть бреши, ниши, возможности. Вам самостоятельно приходилось изучать рынок бизнес-идей и перенимать, скажем так, передовые практики. Расскажите об этом. Для того, чтобы правильно поставить себя в определенном бизнесе, нужно досконально знать всю структуру, что как действует. От начала, от первого звена до потребительского уже спроса. Естественно, что очень открыто к разным видам информации. С удовольствием участвую в разных тренингах, разных семинарах. И всегда стараюсь быть на мероприятиях, бизнес-мероприятиях, где можно поделиться своими историями, услышать что-то новое, получить чужой опыт и либо познакомиться с правильными людьми. Что бы вы рекомендовали начинающим бизнесменам, особенно в маленьких городах и селах, с учетом того, что они не располагают возможностью для больших денежных вложений?
Насколько мы уже знаем, любой бизнес можно начать с нуля. Естественно, что это один из самых трудных методов ведения бизнеса, но это и имеет свои плюсы. Если ты начинаешь с нуля, ты практически не теряешь финансовые вложения. Но если у вас хорошая идея, у вас уже есть определенный опыт, очень важно иметь опыт, тогда с маленькими вложениями можно начинать хороший, красивый бизнес. Когда есть недостаток денежных средств, очень важно, чтобы вы имели определенную позицию, чтобы вас знали как правильного бизнесмена, как правильную личность, которому можно доверять, который может выполнить свои обещания. В первую очередь, при первых шагах очень важно, чтобы вы воспринимали ваших партнеров как личности и не пытались наигрывать, а наоборот выполняли свои обязательства. И даже не то, что выполняли, а даже чуть-чуть перевыполняли. В маленьком городе при малых вложениях денег нужно себя правильно поставить, и когда вы правильно выполняете свои обязательства и чуть-чуть даже перевыполняете их, вам это воздастся с лихвой, даже больше, чем какие-то процентные вложения в банках. Потому что в первую очередь, когда ищешь определенного поставщика, либо определенного партнера, всегда интересуешься, насколько этот человек стоит вашего доверия. Можно ли с ним не просто потратить время, а реально чего-то достигнуть. Естественно, что если у вас есть достаточно опыта, сейчас есть возможность получить поддержку финансовую при помощи грантов, при помощи финансирования и зарубежные разные финансовые структуры, и местные финансовые структуры, которые предлагают финансовую помощь. Единственное, чего я не рекомендую начинать бизнес с кредитования, так как это довольно-таки опасно и очень дорого. Что, по-вашему, необходимо предпринять в обществе для развития интереса к бизнесу, особенно к инновациям в бизнесе? В нашем обществе очень много людей, которые имеют свободное мышление, что позволяет именно сконструировать свой собственный бизнес. Но для того, чтобы любое предпринимательство шло вперед и приносило доходность, для этого нужно очень хорошее ознакомление с юридической базой и хорошо знать налоговую базу. Было бы великолепно, если все методологии, либо консультации были более профессиональные, чтобы человек, который хочет открыть в определенном секторе свой бизнес, свое дело, имел возможность узнать, что именно государство требует от него для того, чтобы он спокойно и нормально вел свой бизнес. Было бы великолепно иметь ту же документацию, либо хоть какой-нибудь инструктаж, минимальный инструктаж, потому что есть варианты приобрести этот тот же самый инструктаж, но он довольно-таки дорогой, и никто за качество этого инструктажа не отвечает. Поэтому я бы порекомендовала, чтобы в нашем обществе больше уделялось внимание методологии. Если какой-нибудь орган чего-то требует, он перед тем, как это потребовать, он должен дать возможность оповестить о том, что вот у него такие вот требования. И если нужно что-то сделать, нужно вовремя понять, что именно есть такие нужды или требования. Я очень рекомендую юным бизнесменам почаще встречаться с бизнесменами, которые уже работали, либо перед тем, как начать свой бизнес, попытаться поработать в этой сфере в качестве наемного работника. И узнав от низов, как все это конструируется. И тем более, что у нас новое поколение, просто светлые головки, великолепное мышление, взгляды,
которые, вот, зная определенную базу, могут найти, как лучше перевоплотить, где нужны инновации, какие инновации. Я думаю, что вот нужен опыт и хорошая поддержка со стороны государства. Спасибо, Анжела, что вы поделились своим опытом. Примеров, когда инновационный подход является основной составляющей успеха, много. Александр Бордя. Сегодня его можно назвать гуру инновационного подхода в предпринимательстве. Являясь директором компании Evenda, он обучает решивших открыть свой бизнес от А и до Я. Александр Бордя – один из лучших тренеров и спикеров в Молдове. В 13 лет он начал свою деятельность в торговле. Окончил факультет по специальности права. 6 лет он занимался продажами в области страхования жизни. Начинал в качестве обычного консультанта, чтобы позже стать менеджером. В тот же период Александра избрали председателем ассоциации «Про-Плюс», организация, целью которой является развитие молодежи в нашей стране. Затем Александр основал две организации – Клуб ораторов в Молдове и GSI Кишинев. Позже он принял правление Международного ораторского клуба, действующего в более чем 150 странах мира – Топ Тостмастерс Клуб. Сегодня Александр Бордя – владелец и генеральный директор тренинговой компании Evenda, компании, которая привезла в нашу страну известнейшие мировые имена, среди которых Алан Пис, Ирина Хакамада, Радислав Гандапас, Глеб Архангельский и другие. Тем временем вместе с двумя другими партнерами управляет компанией Angry Business, сообщество, которое создает и развивает бизнес. Александр попытал свое счастье и в других странах, однако вернулся в Молдову, где выбрал бороться за свои мечты. Он трудится усердно и в своем труде руководствуется строгостью, дисциплиной и бумажными расчетами. И это потому, что он рожден побеждать здесь, у нас дома. И снова с нами на связи центральная студия канала «Регионал» города Кишинева и ее гость Александр Бордя. Здравствуйте. Добрый день. Александр, посмотрев сюжет о вас, сразу хочется спросить, почему вы с таким опытом и потенциалом не уехали за рубеж, а остались работать дома, на родине? Молодость можно развивать так за рубежом, как и в Молдавии, но, по-моему, Молдавия — это одна из стран, где этот потенциал намного быстрее можно развить, поскольку конкуренция у нас достаточно маленькая, все пока на старте, а когда все на старте, то у всех шансы равны. И я люблю свою страну, и тут мои друзья, моя семья, родственники, поэтому, скорее всего, там, где твое окружение тебе может помочь или понимает тебя, или поддерживает тебя, намного легче и быстрее можно развить любое дело или заниматься любимым делом. Скажите, почему важен инновационный подход в бизнесе? Можно ли этому научиться и что этому способствует? Инновационный подход к бизнесу очень важен, поскольку сегодня мы живем в мире технологий. А можно ли научиться? Конечно, можно. Сегодня ребенок новорожденный ставит руку на телефон, и он уже понимает в этом телефоне, в смартфоне больше, чем любой взрослый. Поэтому, скорее всего, без инноваций или без технологий уже можем сказать, что невозможно жить. Другое дело, что очень мало людей пока этими технологиями вообще пользуются, и это, к сожалению. Сегодня можно развивать и продвигать свой бизнес, имея в руке телефон или ноутбук и находясь в любой точке мира. Но большинство из тех предпринимателей, которых мы знаем, сегодня пока делают бизнес, прикладывая руки на все, на что можно, или тоже производство. Мы сегодня наблюдаем за тем, что самый богатый человек в мире, Джефф Безос, это человек, который вообще не имеет ни производства и ни таковых каких-то станков. Он имеет очень хорошую точку зрения к тому, куда катится мир, а все это означает, что все сегодня покупают через онлайн. Все, что он сделал, это взял тех, которые продают, и те, которым нужно что-то покупать, и вот он стал самым богатым. Это не производство, как это было когда-то. Расскажите, кто проявляет интерес к вашим тренингам, к вашей школе?
Если можно, охарактеризуйте, пожалуйста, состав участников. Это молодые или опытные бизнесмены, их сфера деятельности, география. Участники тренингов, семинаров и конференций на сегодняшний день являются так предприниматели, начинающие, как и те, у которых есть уже опыт в работе в разных компаниях, сотрудники разных компаний. И мы этому рады, потому что мы понимаем, что когда развивается не только собственник компании, а когда развивается его команда, то и компания вообще развивается намного быстрее. Было время, помню очень хорошо, это время, когда приходили только владельцы компании или те, которым очень горело или очень была очень сильная нужда. А сегодня это уже некий тренд, скажем так, когда участники приходят не только потому, что им очень нужно, но приходят и для того, чтобы обновить ту информацию, которую они знали. Плюс к тому, конечно же, нетворкинг, общение с единомышленниками. По возрасту могу сказать, что у нас бывают не только студенты, даже школьники, которые приходят, и у них есть уже и не только идеи бизнеса, но и определенная деятельность. Благодаря тому, что у них очень много возможностей с интернетом связаны, они могут себе это позволить. Но есть и те, которым далеко за 50-60 лет, и они еще участвуют в этих тренингах, и не только участвуют, делятся своим опытом. Поэтому по географии, опять-таки, можно сказать, что центр, понятное дело, он самый активный, поскольку и город большой, Кишинев, и возможности у некоторых людей разные. Но есть и те, которые с юга или с севера приезжают, или мы едем в эти города с семинарами, с тренингами, и достаточно активное участие, то, что не может не радовать. Что, по-вашему, необходимо предпринять в нашем обществе, чтобы развить интерес к бизнесу, а особенно к инновациям в бизнесе? По-моему, самое главное, что можно сегодня сделать, это внедрить в куррикулум, школьную программу больше предметов, которые говорят о жизни, а не только о математике, языках и так далее, и так далее. Поскольку, например, те же уроки ораторского искусства или уроков предпринимательства или уроков по финансовому образованию могут помочь многим, чтобы первые шаги, которые они будут делать там, в жизни, на работе или в предпринимательстве, эти шаги, чтобы были правильными. Поскольку потом плата за вот эти неправильные шаги очень большая, и это все из-за того, что в культуре у нас нету, не принято, если можно так сказать, говорить о деньгах, не принято говорить о предпринимательстве, и ораторское искусство это у нас так. Кому дано, то у того оно есть, а кому не дано, не всем дано быть ораторами. Но я с этим не согласен. Александр, что бы вы посоветовали, какие бы дали напутствия начинающим предпринимателям из маленьких городов и сел, учитывая то, что у них нет стартового капитала? Для того, чтобы начать бизнес, не нужен капитал вообще. По-моему, это самая грубая ошибка, которую могут сделать те предприниматели, которые начинают с нуля, у которых не было опыта в бизнесе или которые в первый раз решаются сделать бизнес. Чаще всего деньги мешают, а не помогают начинающим предпринимателям. Предпринимательство это то состояние, когда человек предпринимает некоторые действия для того, чтобы получить определенный результат. Деньги нужны бизнесменам, деньги нужны тем, у которых есть уже некий опыт. И я знаю, что большинство из людей не согласны, потому что все думают чуть неправильно по тому, что означает стартап или предпринимательство. Во-первых, надо понимать, что нужно развить определенную маленькую ячейку, правильную ячейку бизнеса, которую потом можно масштабировать. Не надо сначала думать и открывать там сеть ресторанов, или сеть парикмахерских, или сеть там каких-то салонов красоты. Надо развивать дома у себя, делать что-то с теми ресурсами, которые у тебя сейчас есть на данный момент,
Когда ты будешь понимать уже, как идет цикл всех рекламы, продаж, процессов, ты будешь понимать, какие деньги ты можешь зарабатывать и за сколько время ты будешь получать, например, определенный грант, и ты его будешь тратить на правильные вещи и в правильное время. Мой опыт и опыт тех тысяч предпринимателей, с которыми мы общались или работали, делали консультации, показывает, что чаще всего первые деньги тратятся совершенно неправильно. На разные визитные карточки, стулья, компьютера и так далее, то, что не производит результаты. И после того, как был потрачен один грант, они ждут другого. Называется какая-то наркомания грантов и легких денег, которая не развивает дальше предпринимательский дух и предпринимательство само в этих будущих бизнесменов. Коммерческий успех любого бизнеса определяется пониманием необходимости постоянного развития. Инновации – составляющая такого процесса. Это изменение, усовершенствование в управлении, технологиях, организации труда. В обучении предпринимательской деятельности сегодня тоже подходят по-новому. На базе рыбницкой организации «Интерэконом-сервис» начинающие бизнесмены получают необходимые знания, с помощью которых можно достичь успеха. И отслеживать внедрение полученных знаний – это тоже новый и действующий подход. Мы традиционно уже проводим эти встречи с бывшими слушателями нашего Центра повышения деловой квалификации. И почему мы это проводим? Потому что мы отслеживаем, проводим такой мониторинг, каковы результаты нашего обучения. Кто туда устроился, кто открыл свое дело, и изучаем мы их мнение по поводу малого и среднего бизнеса, с какими проблемами они столкнулись, что им мешает работать, какие у них успехи. На последней из встреч присутствовал и депутат Верховного Совета, который рассказал присутствующим о государственной поддержке предпринимателям в 2017 году и поделился мнением, что инновационный подход в бизнесе необходимо поощрять. Предпринимательская деятельность – это вообще риск занятием. И если, может быть, для нашего Приднестровья какие-то виды деятельности это новация, новшество, для другого мира это уже обыденно и уже опробовано. Любой предприниматель в своей деятельности должен увидеть какие-то результаты. И если предприниматель имеет эту жилку и видит в конце или там в каком-то определенном периоде результаты, то я только приветствую. Новация – это будущее, и предприниматель на то и предприниматель с этой жилкой, чтобы искать свое место в этом мире. Большая конкуренция, и поэтому большая маржа и прибыль всегда является источником поиска. Поэтому я всегда приветствую любые инновации. Один из участников этой встречи – предприниматель Петр Выговский. Он уверен, что несмотря на то, что инновационный подход часто требует дополнительных вложений, это вполне оправдывается. Риск всегда существует, ввиду того, что кто не пробует, тот и не знает камней подводных. Конечно, инновации нужны. Нужны ввиду того, что мы более, можно сказать, более упрощенно работаем, более эффективно, более качественно и более, можно сказать, правильно, потому что это самое главное на сегодняшний день. За тысячелетия пчелы практически не видоизменились, а вот пчеловоды, шагая в ногу со временем, внедряют различные новшества. Пример тому – пасека семьи Пархун. Уход за пчелами и производство меда – дело, которым с детства занималась не только Наталья, но и ее будущий супруг. Можно сказать, что общее увлечение переросло в процветающий семейный бизнес, который они развивают с помощью инновационного подхода. Так, откачка меда – трудоемкий процесс, но благодаря современной технике и время, и силы сэкономлены, а производительность увеличена в разы. Сегодня я вам расскажу, как работает наш мобильный комплекс. То есть мобильный комплекс по откачке был смоделирован и сюда вмонтировано оборудование благодаря полученному гранту от Евросоюза. То есть такой мобильный комплекс позволяет заменить минимум 3 человек, то есть и соответственно увеличить производительность за день. Получается, комплекс работает по принципу 2 окон. То есть сюда продукция поступает, откачивается, и готовая продукция, готовые корпуса идут на выход. Примерно расскажу, как все это происходит. То есть рамки приносятся, вынимаются из корпусов,
рамка подается на распечатывающую линию, вставляется в линию. Здесь существует два ножа, которые дребезжат, и за счет этого, то есть получается, ножи срезают. То есть можно и как ручной подачей, то есть рамка распечатывается, видите, мед потек, крышечки остались, и автоматически рамка уходит сюда на линию. То есть отсюда эта рамка уже вынимается, подается в медогонку. Медогонка включается, то есть выясняется, какая скорость будет наиболее оптимальна, и запускается скорость по откачке меда. После этого, как определенного количества меда набралось, то есть мед сливается, закрывается, ведра мы используем только пищевую тару, только пластик, и после этого. То есть вот сейчас вы можете увидеть, вот корпуса подаются сюда, они загружаются, они могут скапливаться примерно за час-два для того, чтобы полностью загрузить. Такой мобильный комплекс позволяет откачать до 800 килограмм за день. То есть бывало такое, что и до тонны, при том, когда была полная загрузка и ничего, цикл не останавливался. Такой мобильный комплекс – новшество для Приднестровья, и Наталья стала успешным первопроходцем в этом деле. Благодаря современной машине она предоставляет услуги по откачке меда всем желающим пчеловодам. Это не единственное достижение в их семейном бизнесе. Вертикальные ульи, восковые мисочки, вакуумные контейнеры для маточного молочка и многое другое. Все это внедряется в медовый бизнес для его успешного развития. Вот таких вот штуках, то есть те инновации, которые мы начали использовать с прошлого года. Это специальные шприцы, то есть когда отбирается маточное молочко, шприцы идут новые, то есть маточное молочко сюда отделяется, мы забираем его, сразу же в герметичную упаковочку складываем, закручиваем и здесь получается вакуумируем, и оно кидается в шоковую заморозку. То есть наш клиент приезжает к нам или мы привозим им непосредственно вот такой шприц в термосе, и человек может уже дальше его употреблять. Второе. Красавицы, модницы, девочки просят собрать полграмма, грамм именно вот сюда в такую помадницу. То есть сюда помещается маточное молочко, отдается клиенту, клиент добавляет сюда определенную порцию крема. То есть смазывается, помещается вот такая вот помадница в холодильник, и дамы, получается, получают натуральный продукт, в комплексе с кремом вмазывают, наводят себе красоту. Вот это получается маркер. В этом году, то есть существует 4 цвета основных. По цветам, какой цвет матки, мы можем определить, какого года матка. То есть получается матка при выходе, мы перед тем, как ее поместить в облетник, получается ставим вот такую вот красную точечку и помещаем. Для чего нужны вот эти меточки? Для того, чтобы мы могли открыть улей, увидя матку с таким красным пятнышком, мы понимаем, что это матка, и не потеряем ее. Здесь хочу показать вам нуклеус, то есть матки помещаются на облет, для облета вот в такой вот нуклеус, маленький улей. То есть здесь идут два отделения. Одно отделение для корма и воды, второе отделение, сюда заправляются пчелы, сюда заправляется вощина. На этом точке у нас то есть такие облетники у нас идут на нескольких точках в зависимости от породы. По маткам мы второй год начали производить несколько линий маток. То есть на сегодняшний день все матки у нас заказаны, на этот год расписаны. В прошлом году, летом, у меня была возможность посетить бизнес-школу инноваций. В этой школе нас научили, как правильно создавать логотип, как логотип должен быть читаемый. То есть, получается, когда я пошла в школу, у нашего хозяйства был такой логотип «Ложка меда». При выходе из школы инноваций получился вот такой вот читаемый, несложный, как в данном этапе, логотип. Пчеловодство – это увлекательное занятие, которое благодаря внедрению инноваций может вызвать у покупателя новый интерес. Вот такая первая наша свеча – это вот такая вот свечка. Свечка-овечка, да. Получается, эта свечка, здесь около 70 грамм воска, то есть это фитилек из хлопковой нити идет. Кроме такой красоты, эта свечка издает очень классный такой аромат, то есть это в первую очередь ароматерапия. И такая свечка у нас прогорела 7 часов.
То есть, когда я говорю клиентам, свечка горит 7 часов, они не верят. Потом они приезжают, покупают еще и еще и говорят, что остается своего рода вот такой вот маленький фитилечек, ну то есть свечка по кругу сгорает полностью и радует своим и ароматом, и этим цветом. Несмотря на то, что Наталья потомственный пчеловод и не понаслышке знает об этом деле, она постоянно профессионально развивается. Прошла специализированное обучение по получению маточного молочка, выводу маток, сбору продуктов пчеловодства. Интернет для нее, как и для многих пчеловодов, тоже является подмогой. Появилась возможность оперативно обмениваться различной информацией. Кроме того, интернет является важным ресурсом для рекламы своего продукта. Все это тоже инновационный подход. Используя все эти инновации, во-первых, это экономит время, во-вторых, не так энергозатратно. То есть мы можем сэкономить непосредственно свои силы. И, соответственно, те же самые инновации люди хотят видеть, как это производится. То есть благодаря выставлению ролика, каким образом мы это делаем, как это происходит, люди, получается, как будто находятся в самом месте пасеки, и после этого они уже понимают, что такое, как происходит такой продукт и можно ли его купить. Также на сегодняшний день, благодаря интернету, есть возможность залезть в интернет, посмотреть что-то новое. У нас есть на сегодняшний день группа Ассоциации пчеловодов Левобережья Днестра. В этой группе на сегодняшний день у нас около 50 человек. Проблема в том, что не все люди в возрасте могут пользоваться вайбером. Но, в принципе, здесь вот сегодня пришло сообщение, что поступили в продажу никотовские соты в Молдове, где их можно купить, потому что мы их заказывали с Польши, либо с Алиэкспресс. И, соответственно, каждый пчеловод выкладывает здесь информацию, выкладываются фотографии, как что делается, где мы советуемся. То есть пчеловоды настолько творческие люди, что это сообщение может прийти и в 2 часа ночи, и в 4 утра. То есть у кого какая идея возникла, они сразу же выкладывают ее сюда. Если раньше у людей технологии ассоциировались с чем-то сложным, то теперь мы видим инновационные решения практически во всех областях жизнедеятельности человечества. Все они в большинстве своем нацелены на улучшение качества жизни и на решение насущных проблем. Сейчас можно увидеть истинно революционные прорывы в здравоохранении, развитии науки и техники, экологии. Уроженка Кишинева Лилиана Батнару переехала с семьей в село Рыжково Крюлянского района, где они построили дом по образцу, увиденному на Западе. Женщина работает в ассоциации «Эковизио», которая занимается разработкой инновационных проектов в области охраны окружающей среды, гражданской активности и социального предпринимательства. Эковилледж – это центр экологического образования и образования, что касается устойчивого развития. Мы бы очень хотели, чтобы этот центр стал таким ядром, где пересекались бы разные практики. Люди, которые развивают разные инициативы в области энергоэффективности, в области экостроительства, в области органического земледелия, развития молодежи и такого вовлечения в развитие собственных сообществ, где люди, у которых есть вопросы, могли бы найти ответы, и люди, у которых есть опыт, могли бы поделиться им. Эковилледж – это уникальный центр, удивительно красивое место, где жители создают органически развивающиеся экопоселения. Здесь можно увидеть инновационный подход во всем. Экоцентр построен из натуральных материалов: глина, песок, камыш, хотя каркас у нас деревянный, по всем стандартам. Но почему мы предпочитаем натуральные материалы? Потому что, во-первых, это более экологичный материал, это местный материал, то есть он и дешевле. Получается, мы камыш собирали с местного озера, глина тоже здесь из села. То есть меньше негативное влияние на окружающую среду, но также очень хорошие натуральные материалы с точки зрения энергоэффективности, потому что глина хорошо впитывает энергию солнца
И мы даже пол, сделанный из глины, впитывает, когда лучи попадают, прямые лучи солнца, пол нагревается, и меньше затраты на отопление получается. Плюс глина хорошая такая способность очищать воздух, он впитывает токсичные вещества и очищает, а также регулирует влажность воздуха, и получается атмосфера чуть-чуть приятнее. Экостроительство, органическое земледелие, вегетарианская кухня. Сегодня Эко-Вилледж – это не просто поселение, а и образовательный экологический центр, где учат всех желающих быть в объединении с природой, при этом используя старый забытый подход, который сегодня является инновационным. Мы организуем разные образовательные программы, некоторые на один день, некоторые на целую неделю. Программы, посвященные тематикам, таким как развитие сельской местности. Например, на прошлой неделе у нас был семинар. Или развитие инициатив. Обучаем, как разные мини-проекты можно реализовать в сообществе. В прошлом году у нас была программа Active Organic, посвященная органическому земледелию. Программы разные. Если говорить о питании, то питание, которое мы здесь, будучи экологичным проектом, питание у нас без мяса и рыбы. Пытаемся продвинуть вегетарианство, но без фанатизма, больше как-то вдохновить людей. Овощи, фрукты и зелень, которые попадают на стол, здесь выращивают тоже сами. Мама Лилианы, Клавдия Батнару, не только знает о пользе вегетарианской кухни, она с растениями, можно сказать, на «ты». Знает, как правильно вырастить и вкусно приготовить. Вот листья настурции использует в салате. Оно очень пикантное такое, как руккола. Но оно имеет очень много витаминов, оно как бы убивает микробы. Имеет такие вот свойства. Очень такое да. остренькое, как чесночное. Да. Это манголд, это такое растение, оно как свекла, растет вот с такими большими листьями. И вот кушается только листья, они чуть-чуть только пассируются на сковороде и кушается как салат. Но очень много минералов имеет, очень вкусный. Мы здесь сажали, делаем здесь рассаду, а потом мы высаживаем в огороде. Зимой мы тоже будем здесь рассаживать, и все вот это вот будем держать в эко-центр. И будем пользоваться зимой тоже всякой зелени. Для Лилианы и ее семьи обоснование в эко-деревне – это инновационный проект, ставший жизнью, который включает в себя и элементы бизнеса. Эко-Вилледж появился в рамках инициатив частных лиц в начале. К концу строительства мы получили поддержку от фондов Liechtenstein, Bosch Foundation, но в основном это были средства организации Ecovisio. Мы организовали краудфандинг, кампанию по интернету, собрали часть фондов оттуда, плюс социальные инвесторы, то есть это люди, которые вложили определенную сумму денег как взаймы дали, но на очень хороших условиях, на 5 лет, причем обратно мы будем возвращать только начиная со 2-го года. Я думаю, что это такой проект, который комбинирует элементы бизнеса, потому что с самого начала мы думали, как можно развивать экоцентр, чтобы не зависеть от фондов, особенно от грантов. Частично это образовательный центр. Это как бы, не знаю, если так нарисовать разные кружки, где-то, где пересекается бизнес с образованием, с сообществом, вот так все в целом. Сегодня Эко-Вилледж служит демонстрационной и ресурсной платформой для устойчивого развития в области органического сельского хозяйства, энергоэффективности, экостроительства и развития сообществ. Здесь проводят семинары по вопросам экологического образования для местного и международного сообществ. Кроме того, это место, где участники различных проектов делятся инновационными идеями.
Сегодня каждый из нас может с уверенностью сказать, что мы живем в эру высоких технологий. Тема инновационных идей в бизнесе актуальна и востребована. Это объясняется тем, что внедрение различных новшеств повышает конкурентоспособность. И опираясь на мнение экспертов в области бизнеса, если большая часть предпринимателей будет идти по инновационному пути, то успех не заставит себя ждать. Ирина Шлаева, Наталья Елисеева, Олег Слободенюк, Лик ТВ. Работать много или работать с умом? Экономить или транжирить? Действовать или ждать? Мы выбираем совместно. Каждую неделю в передаче «Альтернативы» на твоем канале. «Альтернативы» – широкий выбор идей для нормальной жизни.